Как узнать, кто стучит на тебя в госорганы? Ты не поверишь, но любой человек может стать причиной твоих проблем с законом. И это не обязательно юрист или чиновник. Это может быть твой конкурент, пытающийся сбить тебя с пути успеха, коллега, которому ты чем-то не угодил, или даже недовольный клиент. Да-да, любая жалоба, отправленная в госорганы, обязывает их провести проверку. А если они найдут нарушение, жди штрафов и головной боли. Интересно, как избежать штрафов и защитить себя? Тогда подписывайся.